Здравствуйте! Привет! Меня зовут София. Мне джидю. Я слава. А я Игорь. Очень приятно, приятно познакомиться. Мне так само. Я буду вам показывать, как я умею лепить птицу Феникса. О, птицу Феникса? А что да. это такое птица Феникс? Расскажи. Птица Феникс это мистическое существо. Которое что? которая когда чувствует, что к нему придет смерть, вьет гнездо из древесины и смол, потом это все подставляет под палящие лучи солнца и, сбок... и ждет, пока не сгорит, а потом из пепла возрождается новый феникс. Волнуется, да? да? Очень. Можно, да? Еще есть разные виды феникса. Есть ледяной феникс, есть угу. огненный феникс, и есть темный феникс. вообще. А <laughs> темный шорог. Да, Темный. Ну, темный феникс это как бы придуманный персонаж игры. Я просто видела его картинки, красивые очень. Здорово. А ты откуда вообще всю эту энциклопедию? Это я прочитала в интернете такое про него. <смех> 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 Солнышко. Ой, ты так волнуешься, я прям не могу. Ты сильно волнуешься, я вижу. Ну да, первый же раз все-таки. <laughs> Ты что, плачешь <свист> Да нет. <свист> да ну, не плачь. А, это у меня нет. просто это такое не, Ну, давай, ты расскажешь нам, что это будет. Так, вот. Это у нас скульптурный пластилин. Так. Ну, а сначала мы лепим да. такой круг для головы. Это начальное. Потом мы его будем разравнивать. Вот. Потом мы еще отламываем пластилину. Как думаешь, за три часа справишься? За три, за, три, часа? Ну не знаю, это сильно много как А за сколько ты встаешь с ну, обычно, что ли, за 40 минут, может быть. Тоже не 40 у нас точно есть. Неси ти подушку. <рес> <рес> Ми ж не торопимся, да, ребят? Ніхто не скаже нічого. <рес> ти давай щось розкажи нам. Ти роби й розказуй, знаєш, як вдома. Про маму, про тата. Де мама гроші ховає? <рес> <рес> ну скажи, секрет, де мама гроші ховає в хаті? А де? В шуфляді, а де ж ще? Панятно. <laughs> Тата чем занимается? Тата би папа бизнесом занимается угу. А мамуся? А мамуся? Ну мама уже отработала <смех> <смех> Ну это правильно Кто понял жизнь Работать бросил Что <laughs> там с пташкой? С пташкой все нормально Сейчас хвост слеплю рука скелета шут <laughs> да нет это пока что хвост такой а феникс мая зубы читики дьоб <laughs> да нет только Только дзёб, слава богу а то пришлось бы на зубы много времени тратить <говорит> это бы уже вышел не феникс винь яйца на наверное <говорит> самка <говорит> Так. Прилах. ты на Руси не Я думаю, купе КамАЗ пластилин. Капташку видать мне. О, она может спалить хату. Вы уже спорите, кому птица достанется? <т poems> nie, nie, не, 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 не. не. Ты что там, пташка? Вообще. Я тебе почулась. Ты что, хочешь, чтобы нам хата сгорела? Что? А сейчас уснул просто. О, масштабненько. Ну вот, долепила. Да, вау. Проверяем, дым дым. Мы ж не бачим. Мы ж не можем с 20 метров да. бачить детали. Почти все в очках. <laughs> ага. Вот. Дивная штука получилась у тебя. Давай всех нас. Динь -динь -динь. <смех> <Yeah>. <смех> Это очень красиво, правда? Спасибо. Тут еще лапки, посмотрите. Летит к вам птица Феникс. Красота, правда, красиво, очень-очень. Это достойно. Спасибо. Правда. Все очень классно, но у нас теперь тяжелая задача. Как нам оценить? Заберіть мікрофон на ще. Софія, мені безумовно сподобалося те, що ти робила. Я тобі скажу, що я такого в принципі не можу робити. У мене руки не привчені, і у мене немає відчуття пластиліну, відчуття прекрасного, якщо хочеш. З мене ніколи не вийде скульптор. З тебе може вийти прекрасний художник, але проблема в тім, що е, якщо ти тут щось твориш, то це дуже довго відбувається. Що Україна має таланти, якісь е, часові е, обмеження. Вони може неправильні з одного боку, а з іншого боку, всі в рівних умовах. Ти безумовно талановита, за талант однозначно так, так, так. Да, від мене. Але чи можеш ти бути далі, я не впевнена. Я не знаю. Слава. Мені все подобалося. Отличний фенікс. Просто круто. Класно. Мені все подобається. Я не знаю з ким, як і при яких обстоятельствах, але я за тебе. І буду битися. Хорошо. Я тобі хочу сказати так. Талант тебе точно є. Дякую. Ти дуже гарна дівчинка. Дякую. З того що ти робиш, можна дуже багато робити. По-перше, мультики можна робити. Можна зробити, поставити номер Дзідзьов, слава ігор. Уяви собі розказати, що таке Україна має талант. Просто нема номеру, розумієш? Нема номеру, тому я кажу ні. Але те, що ти талановита це так. Я без калібанії говорю Да. Дитина, спасибі, що ти прийшла. Ми побачили, що ти талановита, але від мене ні, бо я не бачу тебе прямих ефірах. Добре. А теперь я бы хотела вам вручить подарок, который я сделала для вас дома. Можете, пожалуйста, ко мне подняться? Конечно, с удовольствием. Так. Вот. Это вам. Спасибо большое. Это вам. Это вам. Спасибо, ты был. Нервы. Конечно, нервы. Мы же живые. Смотри, я точно такая же, как ты. Видишь, вся в слезах. Давай улыбнемся с тобой. Ты большая умничка. Спасибо, Спасибо тебе за твой талант. Пообещай, что будешь его развивать. Хорошо. Да. Держаться. Да, скульптора не плачут, это я точно тебе говорю. Хорошо. Все, беги к мамочке, хорошо?